Наша делегация, российская делегация переговорщиков отправляется в Стамбул и будет готова с утра в понедельник к продолжению переговоров, ко второму раунду этих переговоров. Президент Путин говорил неоднократно, что принципиально он за контакты на высшем уровне, безусловно, они востребованы, но они должны быть подготовлены. И сначала должен быть достигнут результат на прямых переговорах делегаций двух стран. После этого, если такой результат и когда такой результат будет достигнут, тогда, конечно, может зайти речь и о контактах на высшем уровне.